Всем привет! Итак, о чем страна гудит с утра или парочка новостей на свежую голову? Все в этом мире приходящее и уходящее, лишь проект «Стена», похоже, претендует на вечность. Его цена растет как на дрожжах. Сначала были сотни миллионов, потом миллиард, потом 5 миллиардов и теперь, па-ба-бам, 10 миллиардов гривен. И это не предел. Короче, где-то там наверху наконец-то нащупали золотую жилу и поняли, вот оно, то самое, ради чего і без чого, ну никак. Загальний обсяг фінансування 500 мільйонів гривень. Загальний обсяг фінансування будівництва цієї лінії безпеки складає 865 мільйонів гривень. Пока противник рисует карты наступления, мы меняем ландшафты, причем вручную. Хто виступає проти будівництва державного кордону і лінії безпеки, ми дамо можливість отримати квиток в одну сторону, по ту сторону кордону. В общем, процесс идет, а результат на самом деле уже мало кого интересует. Собственно говоря, с этим и связан тот факт, что внимание к этой стройке со стороны СМИ практически нулевое. Ну, примерно как в свое время к строительству БАМа. Был такой проект в Советском Союзе. Строили, а потом бац, и оказалось, никому эта железная дорога нафиг не нужна. И, пожалуй, только развал СССР спас тех, кто пилил на ней бюджетные деньги. На этом стоп. А то еще премьер решит, что мы против и выдаст нам всем билет в одну сторону. Аполитично рассуждаешь, клянусь честным словом. Еще одна новость этого дня. Киевская администрация начала проверку на алкотестерах работников столичных ЖЭКов. И это не прикол, а официальное сообщение пресс-службы городской власти. Проверка проводится без предупреждения. Этим вопросом занимается лично замглавы Киевской госгорадминистрации Петр Пантелеев. Первый выезд чиновника, так сказать, в поля состоялся в пятницу. И в общем, неудобно как-то получилось. В ЖЭКе на улице Княжий Затон, это возле станции метро Осокорки, Пантелеев проверил 9 человек. Нетрезвый оказалось начальник ЖЭКа. Ну, не то чтобы совсем нетрезвый, а так, с дикого бодунища. На этом эксперимент решили завершить. Ох, сдается мне, не зря алкотестер привезли именно туда и именно в этот день. Следующим этапом станут выезды представителей КМДА в школы и больницы с детектором лжи. Причем, учитывая приобретенный в ЖЭКе на Осокорках опыт, проверяющим стоит сразу отправляться в кабинет к директору или главврачу, ну, чтобы не распыляться по мелочам, и сразу принимать меры. Эй, вы там, плавку получай и рюмку водки. Водку мне, остальное ему. Живо! На этом ставим троеточие. У меня на сегодня все. Всем пока.